Здравствуйте. Я не знаю, есть ли такое на рынке или нет. Придумал ли кто-то до меня встраивать разъемы USB в стиральные машины для выполнения сервисных операций с ними. Но я считаю, что если этого нет, то это необходимо сделать, потому что иногда прошивки стиральных машин слетают, и прошить их через разъем USB в случае необходимости было бы гораздо проще. Если этого нет на рынке, то я надеюсь, что производители, увидя это видео, примут мою идею в разработку. Благодарю вас за просмотр. До свидания.